Рецепт от бронхита и кашля. Этот рецепт проверен мной лично, он мне помог за 5 дней. Теперь делюсь с вами. Для начала кипятим 250 мл молока и остужаем. Добавляем по 1 чайной ложке меда и сливочного масла. Перемешиваем. Затем добавляем 0,25 чайной ложки секретного ингредиента, который вы найдете, нажав на мое фото справа и перейдя по ссылке в профиле. Пейте 5 дней перед сном.